Здравствуйте, уважаемые друзья! Я врач-терапевт Гончарова Елена Алексеевна из клиники Витера. Хочу поговорить с вами о таком распространенном симптоме, как кашель. Что же такое кашель? Кашель– это прежде всего защитная реакция организма, направленная на очищение дыхательных путей методом выведения вредных элементов и секрета. Что это может быть? Это инородные тела, попавшие извне, также слизь, гной, кровь и продукты распада тканей. Каждый из нас знает, что у всех кашель может протекать по-разному, с разной продолжительностью. Исходя из этого существует классификация. По длительности кашель бывает острым до 3 недель, подострым от 3 до 8 недель и хроническим более 8 недель. По течению кашель разделяют на сухой или непродуктивный и продуктивный. Значит, продуктивный кашель, в свою очередь, делят еще на 3 вида. Это кашель истинный, ложный, при заболевании органов, когда мокрота стекает в дыхательные пути и рефлекторно вызывает кашель. И еще различают одну разновидность кашля – это продуктивный, неэффективный кашель. Это тот кашель, который не приводит к очищению дыхательных путей. Это возникает вследствие повышенной вязкости мокроты, либо недостаточного кашлевого рефлекса. Объединяя эти все классификации, подразумевая какую-то болезнь, мы все расставляем на свои места, все встает на свои места. Итак, кашель острый, продуктивный – это, как правило, заболевания нижних дыхательных путей, хронические или острые бронхиты, хобл, пневмония. Кашель острый, непродуктивный в большинстве случаев вызывает заболевания верхних дыхательных путей. В основном это ОРВИ. Так же, как клюш, также нужно задуматься о таких серьезных процессах, как сердечная недостаточность, пневмоторакс. Это тоже может вызывать острый непродуктивный кашель. Если говорить о хроническом кашле, то здесь нужно иметь в виду, что под маской кашля могут скрываться самые разнообразные причины, начиная от обычных бронхитов и заканчивая злокачественными новообразованиями. Поэтому здесь стоит вовремя обращаться, чтобы своевременно диагностировать и выявить процесс. Хронический продуктивный кашель, как правило, вызывают такие заболевания, как тот же хронический бронхит, хобл. Кроме этого, туберкулез, муковисцидоз, бронхоэктатическая болезнь и сердечная недостаточность также может являться причиной хронического кашля. Причинами хронического непродуктивного кашля могут быть такие патологии, как заболевания желудочно-кишечного тракта, психогенные, неврогенные причины, опухоли средостений, злокачественные опухоли. Таким образом, слово «кашель» должно настраивать пациентов на один лад. Своевременное обращение в поликлинику, прежде всего к врачу-терапевту, для того, чтобы установить причину кашля и определить дальнейшую тактику ведения пациента. Длительность и течение заболевания зависит как раз от своевременности обращения. Поэтому важно вовремя обратиться, чтобы определить причину, назначить правильное лечение, тем самым предотвратить серьезные последствия. На этом все. Спасибо. Будьте здоровы.